Это случилось через 80 лет после смерти Сулеймана, во времена правления его праправнука султана Мехмеда IV. Внук Кёсем, султан Мехмед, получил в подарок от своей матери Валиде Турхан наложницу. Звали ее Гюльнуш. Девушка была греческого происхождения и больно хороша собой. В истории она описывается просто безумной красоты, в которую не мог не влюбиться султан. Роман падишаха и наложницы был очень сильным. Гюльнуш не выходила из султанских покоев днями и ночами, и Мехмед ее просто боготворил. Кто увлекается историей османов, знают, что Мехмед был долго правящий султан. Его власть длилась на протяжении 39 лет. Дольше него правил только султан Сулейман. Он, как его прадед, часто ходил в военные походы, но считается, что именно Мехмед заложил первый кирпич в будущий развал империи. Любовь султана была настолько сильна, что он не хотел отпускать от себя Гюльнуш ни на минуту, потому она часто бывала с ним в военных экспедициях и на охоте, и даже одного из своих сыновей родила на поле боя. Полное имя наложницы Гюльнуш звучит как Эметуллах Рабия Гюльнуш Султан. Она была совсем непростой женщиной и совсем не такой, как Хюррем Султан. Рядом с Рабией Хюррем бы выглядела как бедная овечка, заблудшая в стаю волков. А что такого сделала Гюльнуш? О, это была самая жестокая султанша Османской империи, как говорят многие историки. И что? Она переплюнула Кёсем? В некоторых вопросах да. Если Кёсем интересовала только государственная власть, то Гюльнуш также не хотела ни с кем делить своего султана. Невозможно было себе даже представить, какой силы борьба в гареме происходила на этот раз. Ревность Гюльнуш никому не давала покоя, и ей удалось даже казнить как минимум 3 фавориток султана. А как же его любовь, спросите вы, и будете правы. Но все дело в том, что однажды Гюльнуш родила султану не сына, а дочь, после чего он стал остывать к своей любимой женщине. Мехмед стал уделять время другим наложницам, но с этим не хотела мириться Гюльнуш. И как только она видела, что какая-то из рабынь привлекла особое внимание султана, то тут же отправляла ее в мир иной. Но, видимо, смирившись со своей судьбой, поняв, что любовь уже не вернешь, султанша обратила всю свою силу в борьбу за власть. У нее было 2 сыновей, 2 шахзаде султана, которыми она решила воспользоваться для укрепления своих позиций как в гареме, так и в империи в целом. Но как-то раз она поняла, что последующему восхождению на трон одного из ее сыновей могут помешать родные братья Мехмеда, которых она непременно хотела казнить. Наследные шахзаде, оставшиеся в наследство от предыдущего султана Мехмеду, тем временем сидели в тюрьме Кафесе, и планам Гюльнуш помешала Турхан-Султан, несмотря на то, что эти шахзаде даже не были ее сыновьями. Тогда Гюльнуш решила выждать, когда наступит благоприятный момент. В нашей с вами жизни есть такой термин «охота настойчивостью». Это когда хищник или человек могут выслеживать свою добычу целыми неделями, ожидая подходящий момент. И вот тут терпению Гюльнуш не было в Османской империи, пожалуй, равных. Когда султана Мехмеда свергли мятежные янычары, Гюльнуш была сослана в Старый дворец, а ее шахзаде отправлены в клетку. На трон взошел брат Мехмеда Сулейман II. Тот просидел до этого момента 39 лет в Кафесе. Он был не в себе и все время своего правления просился обратно в клетку. Так продолжалось 8 лет. И все это время Гюльнуш ждала, когда наступит ее триумфальный день. И представьте себе, этот день настал. Когда султан Сулейман II умер, на трон поочередно восходили сыновья Гюльнуш. Дважды Валиде Эметуллах Рабия Гюльнуш Султан не оставляла шансов своим сыновьям принимать решения без своего активного участия в этом. Кроме того, она продолжала уже с ними ходить в военные походы. Валиде умерла в Эдирне в результате обострения у нее какой-то женской болезни.
Ей было 73 года, что по меркам того времени очень преклонный возраст, до которого мало кто умудрялся дожить в Османской империи. Историки пишут, что Гюльнуш до последнего грезила тем, чтобы отправиться в очередной боевой поход. Похоронена она в Üsküdar'е, в мечети, которую сама же и построила при своей жизни. Все время думаю, что похожие обстоятельства могли сложиться и при Хюррем. Правил бы Мустафа, Шахзаде Хюррем сидели бы где-нибудь в Санджаке, поочередно восходив затем на трон. А вы что думаете об этой истории? А на сегодня все. Не пропускайте главное. Подписывайтесь на наш канал и посещайте вкладку сообщества, где узнавайте еще больше про Османскую империю.